Беларусь развівае транзітны патэнцыял паскорасць По перасячэння мяжы дапамогуць новыя магчымасці грузавога тэрмінала казловічы 2 які вось ужо месяц працуе ў тэставым рэжыме плошча нового грузового тэрмінала Казловічы 2 боль за 22 гектары тут кампакт размясціліся складскі памяшканні адміністрацыйны бытавы комплекс пунктам мэтнага афармлення гасеніцтва 40 месцаў станцыя тэхнічнага абслугоўвання пляцоўовка дляфт автопаяздоў і многае іншае унікален тым што у расположена непосредственно вблизи государственной границы наших западных ворот, крупнейшего пункта пропуска автомобильного козловища. Возможности у транспортных компаний, у импортеров, экспортеров появляются преимущества то, что груз может быть здесь произведена, произведена таможенная очистка полностью и дальше уже без таможенных формальностей следовать по всему пространству таможенного союза початком работы нового терминала поскараются и процедуры мытного оформления. Теперь все контролирующие службы на мяжи працуют у одной месте. Зявилась и максимость, без транзитной перевозки товаров, колезомежный пировозчик перевозчик может разгрузиться промотут, а потом груз заберут и внутренние пировозчики отправят до места произношения, что значно скорочает себе кошт международных перевозок. На границе не проходят ряд процедур, которые могут пройти на этом терминале. Поэтому время оптимизируется оформление, что на границе и что здесь. По сути дела, нет двойного контроля. Есть контроль необходимый на границе, и второй контроль осуществляется здесь. Если в среднем время прохождения транспортного средства на въезд в Республику Беларусь через пункт пропуска Козловича составляет 2,5-3 часа, то при проведении эксперимента это время составило 30-40 минут, ну максимум до одного часа. Великий интерес новый терминал выкликает и у самих перевозчиков, которые до этого часа всю вот логистику будовали на подобных терминалах у Польши и Прибалтыцы. Самая главная задача, которую мы видим на сегодняшний день, это оптимизация этого грузопотока и привлечение его на терминал, находящийся здесь на госгранице, на территории муж сервис и мы надеемся, что с появлением этого терминала будут, в общем-то, произведены определенные договорные взаимоотношения с логистическими операторами. И нам было бы очень интересно все эти грузопотоки направить сюда. Вместо того, чтобы консолидировать эти грузы как в Польше или в Литве, а потом уже товарными партиями везти его по назначению в Россию или в Республику Беларусь. Пакуль до лета новая сервисная зона Козловича-2 будет протягивать работу в тестовом режиме. Этот час необходимо для отработки процесса взаимодействия всех служб и формирования группы тривалых клиентов. Юрий Петр, Александр Севицкий, областные новины, Брест.